знакомый художник. Это стихотворение, написанное в 1935 году, посвящено замечательному нашему художнику, которого уже, увы, нету в живых, Петру Соколову. Висит на шесте и кружится Москов бесцельное собрание, безмолвное содружество частей. На плоскости утраченной квадрата, в несмелой охре распластав ладони, садовник пятился давно. Он поднимал гвоздику и снова достигал настурцию. Умением толстых пальцев его создал сундук, просторный, как ведро. Надо мной гуляет женщина, прозрачнее, чем из древней Турции, обширнее небесной суеты. Она сказала тихо: меня создал петух. Перед мной сидит бревенчатый Малевич с вытянутыми руками, весь обструганный, его холсты шуршавые, его слова мужицкие напоминают запах. Вы смотрите у меня, Юдин, Эндер и Стерлигов. Грызите подрамники вежливо от 1 до 318-го. Они вас, вполне затейливых, всему научат. Грызите, да приговаривайте. От и дж, от и дв, от и др. Ах уж эти времена с такими большими честными ди. Поменьше дж, еще меньше дв. Совсем крошечными и уморительными др и дзя. Теперь со мной рядом велосипедист на кривых колесах, рыбак с черной рымой за спиной, и опять передо мной садовник. Он жует календарь науки, плюется некрасивыми буквами, ругается историческим голосом и говорит: «Дерсенваль кр-кф». Вот какой у меня знакомый художник. «Ночные свидания». Это стихотворение, написанное в 1934 году, посвящено Анне Андреевне Ахматовой. Дело в том, что был такой недолгий период, когда мы довольно часто встречались с Анной Андреевной. Она читала мне свои стихи, а я ей читал свои. И вот это стихотворение ей нравилось больше других. И я сказал, что я ей его посвящу. Так я и сделал. Я стучусь в твое окошко, лугом подбежим к опушке, слушать древних лет ромашку. Дважды клен, упавший там, трижды мох, где спал Адам, и плясала дева Ева у распластанного древа. Вот и лес. За лесом стайка мудрых пташек кружит ввысь. По лужайке речка плещет, возвращая к детству мысль. За тобой крылами блещет кряк в дневных усталый полк. Скоро балка, а за балкой кряк вам враг, попутный волк. Ты в лесу стволы сгибаешь, попрекая вещих сов. Я смеюсь, а ты мечтаешь о былой красе ручьев. Опускаешься к тычинкам, прижимаешься к росе. По воде плывут тростинки и былинки, и пушинки разных форм и высоты. Мы уложим их в корзинку и отправим в пустоту, глубину ненужных слов, тишину звериных снов. Вот и кончена прогулка, опрокинуто свидание, перевернуто случайно в темный чан дорожной чайной, без огней и без людей. А в лесу кружение мошек, прежних мхов и прежних пташек, утвердительно мерцавших к вечеру в созвездиях павших. Там на цыпочке при всех покровитель старых ев,
расширяя сердце раму, повторяет, что Адама. Опустилась ночь немножко, снова я стучусь в окошко, позабавиться за лугом шумным пением дерев. Один старик вместо лампы себя повесивший. Тихо в комнате моей двери отворяются, с дивным посвистом грачей, с длинной тряпкой на плече, в длинной шапке до ушей, длиннощек и длинношей, старичок является, надвигается. За туманами окошек ветерки колышутся, голоса продольных кошек за окошком слышатся. Продолжался старичок, развивался рыбачок у того окошечка, в сертуке немножечко, выгребая ложечкой из кармана корочки, палочки да колышки, колышки да солнышки. С длинной ложечкой спорхнула щучка-невеличка, длинным перышком метнулась удлиненным личиком, закружилась в потолок штопором винтами, завершая рла урок длинных птиц перстами, длинными устами. Наши берди не для вас, ваши тверди не для нас, мы бретать хотим, как вы, крылетать вас убедим. Бим-звим, би-пи, глинь-тень, глинь-сень, уда, удо, тудиби, убедим, убеди, удивим. Глинь-тень, глинь-сень, глинь-клен, чок-глин, фью, фить-клёстн, швук-чок, чук-свук. Вслед за щучкой рыбачок с полу приподнялся, в завершение чего ложечкой махался. Долетев до потолка, брюхом притомился, пальцы бросил к облакам, за крючок схватился. Лампу он изображал над окном с туманом, щучка выспалась давно в сумерках кармана. Клин приходит во дворы, за окном глухой поры, голоса не слышатся, в длинном доме без огней, в тихой комнате моей старичок повышится, колышется. Считано на вечере 3 левых часа в Ленинградском доме печати. Опять я выйду в желтый сад, я снова плакать буду там, а ветер волосы сорвет, а ветер волосы шервнет в глухой посад. Пустой посад к зубчатым воротам. Под ними рушится шинок, за ними кружится народ, то кони переполнят пшеном, то двойню переправят вброд. Звонит посад, гремит в окно, гудит младенцами собор, вокруг сосновый стынет бор, в бору там ветер и темно. Терзанием зла лесник объят, лежит и смотрит в муравейник, в его крови блуждает яд. Зырян мужи грызут кофейник и сотейник, а надо всем поют стрижи. А подо всем блуждает ад, где черти грязные белеют, роятся, то во тьму глазеют, олифу пьют, свинец глотают, болеют, бельмами страдают, стареют, старцев бьют, потом спешат за дворок отчий дом, шакалом отдаленным лая, таких шакалов дева злая погладит пальчиком потом. Стихает шепот над лугами и топот козьими ногами. Уж старцу снится тишина, а гному снится вышина, уже проходит стороной калики с поднятой клюкой. Летает ангел над селеньем, огни погасли здесь и там, дитя умолкло. С пеньем волка на моленье шагает дьякон по лужкам, да по доскам, да по мосткам. В речонке смирная вода,
легла светла и молода, готовит ужин. Дым струистый порхает птицею нечистой. Печальный миг тот день поник, пастух трубит свою дуду, труда, уду, да труду, то знак вечерний, признак верный. Последний зов спешит к венцу по небу грозному тельцу. День завершается дорога, а на душе моей тревога, которая мне говорят к лицу. Я выйду той дорогой в сад, я долго плакать буду там. Шум ветра волосы сорвет, в окно швырнет в глухой посад, где вдовий зов, где дева срам и буйных сов бесцельный гам. Шуми, шуми, земли стихия, под зелень ночи стихая. Шуми, шуми, дерев стихия, заканчиваю элегию я на своей телеге. Открыт собор младенцев полный, в шинке народа бродят волны, вокруг чуть слышный бор лежит, а надо всем поют стрижи. Фонтанный дом, исторический этюд. Чивак проходит по двору, и самовар несет во мгле, где на ветру к земле простой сойдут хромые на постой, косые с тенью на бекрень, в простую клеть простой кабак питьем поить обширных свах, чтоб спеть чины, реветь в чины, и вихрь чинить, пирил чинить, но причинить плевок при размещении зевак, в потьмах лана нарушая план, вдыхая вар, глотая пар, тот пан чивак, чивак тот пан, влачил уместный самовар, то за спиной, то на груди, с мечтой несвязной, дорогой мазанной, ярыжкой пятясь впереди, а на ступнях его комоды тех времен петровской моды черней черно. С собой здоров вступает Аргунов, за ним и с ним, слагая сладких мятых нимф. Потом в углу садится пятым, с бородкой смятой на конце. Он при дворце, дворцом распятый, Аргун слагает гадких нимф из трех помятых, непонятных рифм. Когда же ему прикажет паж взойти на паперть, как в забой, закрученный крюкой рукой, он с колоколен бьет отбой для мужиков-казаков да поваров-казюков, которые лучше цирюльников причесывают дымовые трубы, и для цирюльников, которые лучше поваров, пекут пироги из кирпичей. Удайте ей дерев поленницу, да щей рябых, чтоб на двоих, сказавший «их», возводим звонницу, собирая на погосте петушиные кости. Это она разом икнула на шелкового кота, разом убиенного, разом обозванного вечным квасом, бессмертным кариотефом. Теперь видали, какова повариха Шереметьева, которой досталось воспеть его голым голосом, мелким басом, кота белого вокруг чалого, на крыше небывшего, возможно, небывалого. Тогда все и началось. Зажгли свечу с собора выше чу. Вот и сама она совсем бездушная одна, бредет над Йориком бледна, скользит неслышная, воздушная, там, где корма волне послушная, за выгнутым кольцом окном несут без коромысла ведра кухарка с глиняным лицом. Потом Ахметова была узкобедра, но мила, узкогруда, но слыла, узкогубая цвела, длинноперстая жила, длинноступа, долгокота, длиннощена прижила кого-кого, зеленого, да хилого, да синего щена. Облитая лаской из петербургской сказки, в той придворовой застольной маской, на фонтанном на дворе, во фонтанном во дворце, в ленинградских медленных потемках. Этюдом обозначены исторические личности,
Чевак Чеваковский, Аргун Аргунов, строители, Шереметьев из графии стаи, царь Петр упоминаем, Ахметова, Ахматова тоже. Иные годами и мной забыты. Аминь.